Все супер, действительно, зал очень тепло принимал, то есть я чувствовал поддержку из зала. Ну и сам тоже открывался так, то есть оно было легко действительно выступать, очень так все. Все получилось, я считаю. Я хотел показать действительно, что интернет сейчас очень сильно растет, и что без интернета этот бизнес построить будет можно, но все труднее и труднее с каждым днем. То есть я хотел просто, чтобы люди это поняли и начали хоть как-то понемножечку, по чуть-чуть работать в интернете. В Компании есть такое поколение людей, которым действительно работать в интернете трудно, то есть они выросли в Советском Союзе, то есть они не знают эти информационные технологии, но у них есть дети, у них есть, в конце концов, внуки, которые, то есть, могут им спокойно объяснить там бабушка, папа, мама, то есть как это делается, заходишь сюда, нажимаешь кнопку, потом заходишь сюда, нажимаешь кнопку, а потом бах, у тебя есть телефон, звони и договаривайся о встрече, все просто.